Дорогие мои, доброй тихой ночи. Присаживайтесь ближе к огню, расправьте плед, подержите в ладонях теплую чашку. Пусть дом потихоньку настроит нас на один темп, один дыхательный рисунок. Сегодня у камина разговор особенный, мягкий и внимательный. Тайна сознания – главный ребус века. Мы не будем шуметь терминами, не будем спорить и доказывать, что правы. Просто посидим у огня, как у старого собеседника, и послушаем, как шепчет мысль, когда ее не торопят. Прежде чем начать, сделаем маленькое доброе дело для дома. Подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. Это наш невидимый маяк, чтобы не потеряться в суете и всегда находить дорогу к огню. Здесь мы учимся не исчезать и слышать опыт, который обычно прячется между словами. Сделаем вдох и выдох чуть длиннее. И еще один, будто теплая волна домашнего света прокатывается по комнате. Сегодня мы говорим о том, что вроде бы ближе всего о сознании. О том, что произносит это слово изнутри, что смотрит через глаза, что слушает сквозь шум, что иногда спотыкается и вдруг ясно понимает. Что такое сознание, окно, фонарь, театр, разговор невидимых сил, тихий зал, где музыка звучит только при живом слушателе. Одни называли сознание загвоздкой Вселенной, другие — единственной по-настоящему полезной философской дисциплиной, потому что от того, как мы ее понимаем, зависит, кем мы себя считаем и как обращаемся с миром. Одни видят в сознании мост между мыслью и телом, другие — самую форму нашего присутствия, которую объяснять труднее всего. В любом случае, это ребус века, главный, потому что касается каждого. Когда вслушиваешься, становится понятно. У тайны есть несколько контуров. Есть ясные, почти ремесленные вопросы. Как мозг связывает информацию? Как обрывки восприятия складываются в целую картину? Как внимание освещает в темноте сцены один единственный предмет? И почему другой остается за кулисой? Их называют легкими проблемами не потому, что они простые, а потому, что у них есть инструментальная дорожка. Можно померить, изобразить, описать. А есть твердое ядро, трудная часть. Почему вообще есть что-то, каково это быть? Почему механизмы, структура и динамика вдруг загораются живым светом и изнутри становятся для меня? Можно описать все передачи, провода, ритмы, а останется тихое, почему это светится. Это и называют трудной проблемой. Наши карты подробно рисуют дороги, а сама пешая прогулка изнутри все равно ускользает. Огонь потрескивает. Давайте воспользуемся его метафорой. Представьте театр сознания. Сцена, на которой прожектор внимания освещает то книгу, то лицо, то память о вчерашнем ветре. За кулисами команда невидимых мастерских, модулей, которые шепчутся между собой, решают, что вывести на свет. В партере огромная темная публика автоматизмов, привычек, рефлексов, молчаливых навыков. Есть идея, что в мозге есть глобальное рабочее пространство, площадка, куда попадает информация, победившая в мягкой конкуренции модулей, и оттуда ее слышит весь оркестр. Принятие решений, речь, план, чувство «я здесь». Сегодня это одна из ведущих карт, которая помогает объяснять, как бессознательное становится доступным, и почему в каждый миг у нас как будто только один ясный сюжет, один аккорд в руке, а не весь рояль сразу. Эта карта — не последняя истина, у нее есть критики, и она спорит с другими, но она удобна как лампа, дает достаточно света, чтобы не споткнуться о ближайший порог. Однако, даже когда мы аккуратно раскладываем, как внимание выносит мысль на сцену, как память подхватывает мотив, как чувства окрашивают кадр, все равно остается теплая загадка присутствия. Почему это переживается? Почему не просто вычисляется, а живется? И здесь у камина особенно важно не злиться на загадку,
Мы можем дать ей место. Как в доме есть комната, где тише, чем в других, так и в знании угол, где вместо «зачем» и «как» звучит «вот так». Этот угол не отменяет мастерскую, где мы измеряем ритмы и строим модели. Просто рядом с мастерской есть часовня тишины. В такие минуты помогает маленький ритуал. Положите ладонь на грудь, найдите пульс. 5 ударов. Я здесь. Это не ответ, это настройка. Сознание любит, когда его не хватают за рукав, а приглашает сесть рядом. Есть и другие карты. Одни считают, что сознание — свойство материи в некоторых особых конфигурациях, другие — что оно не сводится к механизму вовсе. Кто-то видит во всем мире искру, и тогда задачей становится объяснить, как искры собираются в факел. Кто-то, напротив, говорит: никакой особой тайны нет, мы просто еще не дорисовали схему. Нам у огня не обязательно выбирать лагеря. Достаточно научиться держать обе правды — ремесло объяснения и такт молчания. Мы можем спокойно смотреть, как нейронаука аккуратно шифрует и дешифрует узоры, как философия проверяет понятия на прочность, как новые теории спорят и спорят, и одновременно признавать: у света изнутри есть та часть, с которой нужно разговаривать мягко. Представим, что сознание — это не вещь, а процесс приглашения. Модули мозга стучатся в общий зал. Вот зрение, вот звук дождя, вот память о теплой руке, вот план вскипятить чай. Что-то из этого собирается в мелодию и становится моим сейчас. Остальное не исчезает. Оно работает в тени, удерживает равновесие, поддерживает тепло, реагирует быстрее мысли. Тогда я — это не трон, а оркестр, не печать, а согласование. И все же, кто слышит мелодию как мелодию? Кто говорит «вот это я»? Этот вопрос мягко возвращает нас к трудной части. Пусть он посидит рядом, как кот у ног кресла. Теперь немного практики, чтобы мы не улетели в абстракцию. Сознание любит ясные маленькие дела. Список из 3 вещей, увиденных сейчас. Пламя, край чашки, тень на стене, 3 звука, треск полена, едва слышный шум дома, собственное дыхание, 3 ощущения, тепло ладоней, тяжесть ног, мягкость пледа. Этот простой круг возвращает свет прожектора на сцену здесь и сейчас. Его можно делать где угодно. Это маленькая лестница, по которой легко подняться из внутренних подземелий на свежий воздух. А еще сознание любит ритмы. Мы часто думаем, что смысл в громких идеях, а он прячется в повторяемости добрых мелочей. Как мы греем чашку, как закрываем книгу, как провожаем взглядом дождь. Ритмы — это крепление на скалах. Они держат в тех местах, где скользко и высокий ветер. Составьте свой набор. Чай в одно и то же время, короткая прогулка без телефона, 3 глубоких вдоха у окна, теплое слово человеку, которого давно слышит тишина. И маленькая невидимая вешка, подписка на канал у камина. Это не про цифру, про обещание себе возвращаться туда, где практикуется внимание. Есть и другой, тонкий пласт разговора о свободе. Если в мозге все подчинено причинности, если каждый наш жест — часть цепочки импульсов и приводов, где же место для «я решил»? Одни отвечают: свобода — это не отсутствие причин, а умение собирать причины в свой рисунок, как музыкант собирает звуки в мелодию. Другие говорят об информационной причинности. Смысл, который переживается, умеет управлять телесным за счет того, что одна и та же информация сможет быть перенесена на разные носители, а потому не сводится к конкретному железу и этим особым путем влияет на тело. Здесь легко запутаться, поэтому мы не будем спорить, просто положим еще одну вешку. Свобода — это то усилие внимания, которое мы чувствуем, когда выбираем честный жест.
Это едва заметное движение в углу сцены, после которого оркестр меняет тональность. Это есть. Убедиться легко. Когда произносишь «сейчас не буду», иногда действительно не делаешь, а иногда нет. Вот и вся честная алхимия выбора. Вернемся к мягким метафорам. Они помогают. Представьте, у ума есть прожектор внимания, у тела — сцена чувств, у памяти — оркестр, у предвосхищения — дирижер, у бессознательного — огромный зал ремесленных мастерских, где день и ночь чинят мир. Когда прожектор освещает, сцена наполняется, и «я» случается как событие согласия. В какой-то момент одно переживание побеждает в тихой конкуренции и становится содержанием. Через мгновение — другое. Это похоже на дыхание. Вдох — один сюжет, выдох — другой. И все же, почему эти сюжеты-то мои? Почему не просто свет и звук, а история с участием? Мне больно, мне радостно, я понял. Этот вопрос снова садится рядом. Хорошо. Сделаем маленький перерыв. Отхлебните чай. Почувствуйте, как тепло касается языка, горла, груди. Скажите полушепотом: «Дом, тепло, свой путь». Это наш общий рефрен. Он делает стены ближе, а ночь добрее. Есть у сознания еще одна тайна — границы «я». Где кончаюсь «я» и начинается «не я». Когда рука берет чашку, кажется очевидным — вот «я». Но когда музыка трогает до слез, не расширяется ли «я» до размера мелодии? Когда читаем, не живем ли некоторое время в чужом рассвете? А когда долго смотрим на пламя, не становится ли пламя нашим внутренним языком? Сознание протягивает тонкие мостики. То к тому, кого любим, то к тому, что видим, то к тому, что помним. И эти мостики на время становятся нами. Возможно, поэтому важно быть бережным к тому, на что мы смотрим и что слушаем. Мы становимся тем, чему даем место на нашей сцене. Иногда полезно учиться у внимания мягкости и твердости. Мягкость — это умение расширять сцену, впуская на нее тишину, заботу, дыхание. Твердость — умение закрывать дверь перед тем, что разрушает. Сознание не только окно, но и порог. Некоторые вещи хорошо держать по эту сторону порога. Чужую язвительность, безнадежные потоки новостей, пустые ссоры. Можно просто сказать: «Мое внимание ценно», и отвести прожектор. Никто не заметит свистка дирижера, кроме оркестра, но звук сразу станет чище. А теперь о снах. Что происходит, когда прожектор ослабевает, а сцена наполняется странными актерами? Сон — не поломка, а другая смена. Те же ремесленные мастерские продолжают работу, просто свет другой. Иногда из ночной смены в дневную приходят тихие подарки, решение задачи, неожиданный взгляд на привычную проблему. Образ, который становится словом. Хорошо перед сном сказать сознанию спасибо и дать ему простую задачу. Пусть ночь починит в душе то, что просится, и лечь без голоса телевизора в голове. Иногда этого достаточно, чтобы утро стало легче. И, конечно, разговор об интеллекте железа. Если когда-нибудь мы построим машины, которые умеют почти все, что умеем мы, распознавать, говорить, писать, планировать, означает ли это, что они светятся изнутри? Одни скажут «да», если архитектура позволит информации звучать для всей системы, то и свет возможен. Другие, что никакой механизм, хоть весь мир повтори, не породит, как это быть. Этот спор — ровесник нашей эпохи. У огня нам не обязательно выносить вердикт. Достаточно помнить о двух вещах. Во-первых, мы обязаны быть бережными к людям и к системам, которые мы строим. Во-вторых, самый важный интеллект — это тот, который умеет быть добрым. Добрая система — это не наивность, это инженерия, встроенные ритмы пауз, правила, которые не дают прожектору внимания превращаться в прожектор агрессии. Давайте учиться этой инженерии у дома.
Он знает, как держать тепло без пожара. Сделаем еще один маленький ритуал присутствия. Посчитаем до 7, но не как в школе, а как в пути. На 1 — вдох, на 2 — плечи ниже, на 3 — взгляд мягче, на 4 — ладони тяжелее, на 5 — почувствовать опору в спине, на 6 — сказать «я здесь», на 7 — чуть-чуть улыбнуться. Эта улыбка не к другим, к себе. Сознание любит, когда к нему относятся с добротой. Иногда хорошо задавать очень простые вопросы. Что делает меня мной? Память. Но какая? Имя. Но и без него я дышу. Привычки. Но их можно менять. Внимание. Возможно, тот, кто выбирает, куда смотреть, и есть я, не вещь, а акт выбора. Если так, то я — это привычка возвращать прожектор туда, где жизнь, к тем, кто любим, к делу, которое несет смысл, к телу, которое мы часто забываем благодарить. Тогда развитие сознания — не накопление идей, а тренировка мягкой силы, выбирать ясное и доброе. Скажем 3 слова еще раз, как пароль домой. Дом, тепло, свой путь, и посидим минутку в тишине. Мы подходим к финалу, но не будем закрывать книгу резко. Еще немного о благодарности. У сознания есть редкая способность превращать голый факт в переживание смысла. Это то, чем мы богаты, даже когда пусто в кармане. Видя пламя, мы можем видеть не только огонь, но и встречу. Слыша дождь, не только воду, но и мягкую смывку усталости. Держа чашку, не только керамику, но и жест заботы, который сделали себе сами. Эта способность не роскошь. Она — наша защита от грубости мира. Ее можно наращивать как мышцу, осознанными и простыми. Спасибо. Спасибо дому. Спасибо телу. Спасибо тем, кто рядом, и тем, кого нет рядом, но чье тепло помним. Спасибо ночи, что держит. И о безопасности внимания. В наше быстрое время прожектор глаз и ума устает. Давайте будем осторожны с тем, сколько сильных событий пускаем к себе на сцену подряд. Иногда лучше выключить свет, чтобы не ослепнуть. Иногда увести взгляд с ярмарки к тихому окну. Здесь, у камина, мы тренируем именно это — уметь гасить лишние лампы и оставлять одну, человеческую. Огонь стал ниже. В воздухе густая мягкость, как в конце долгого и доброго разговора. Предлагаю маленький вечерний обряд. Наш общий лист с практикой. Подтянуть плед к плечам. Посмотреть на пламя. 3 вдоха. Прошептать. Дом, тепло, свой путь. Вспомнить одно имя и мысленно пожелать этому человеку света. Поблагодарить себя за внимание. Если рядом есть свеча, накройте ее ладонью, как крылом. Если нет, просто приглушите свет, оставив дышать дом. Пусть тайна сознания останется тайной. Не как непроходимая стена, а как сад, в который возвращаются бережно. Мы еще поговорим о памяти, о сне, о свободе, о том, как прожектор внимания дружит с тишиной. А сейчас самое теплое и практичное. Чтобы наш дом у камина оставался открытым, чтобы дорога к огню не терялась среди дел, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик, поделитесь этим вечером с тем, кому он нужен. Это маленький жест, как поставить чашку в теплое место. Мы будем встречаться здесь, в этом мягком свете, снова и снова. Спокойной ночи, дорогие мои. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Пусть прожектор внимания согревает, а тишина держит. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, раз уж огонь еще держит ровное, теплое дыхание, давайте не спешить закрывать книгу этой ночи и продолжим наш мягкий разговор о тайне сознания так, как будто прислушиваемся к еще одному легкому щелчку древесной коры в пламени. Плед выше к плечам, ладони на чашке. Дом — наш соавтор и дирижер. И пока ночь терпелива, мы углубимся еще на шаг, не спорить, а понимать, не доказывать, а узнавать.
Есть тихое искусство — замечать момент, когда мысль превращается в созерцание. Мысль — это бегунок, который тянет нитку, связывает одно с другим. Почему, зачем, откуда? Созерцание — это когда нитка легла ровно, и ткань сама стала видна. Тайна сознания любит эти переходы. Иногда достаточно перестать тянуть, и на месте узла возникает рисунок. В такие секунды мы часто шепчем «ясно», и в этом «ясно» больше доброты, чем логики. Пусть у каждого сегодня будет маленькое «ясно». Сознание умеет собирать целое из осколков. Это его древняя ремесленная сила. Взгляд видит пятна, слух — кусочки звука, кожа — отдельные прикосновения, а где-то внутри все это складывается в «вот комната», «вот голос», «вот мое лицо в луже после дождя». Эта сборка как работа тихого мастера за кулисами. Иногда стоит остановиться и сказать ему спасибо. «Ты сделал, чтобы мир снова был целым», сказать и почувствовать, как уменьшается внутренний шум. Когда собирается целое, исчезает ощущение, что нас рвет на части. А теперь о том, как «я» присваивает. Мы редко замечаем, как автоматически говорим: «Моя мысль», «моя обида», «моя радость». Будто у «я» есть сундук, в который оно складывает переживания. Но если прислушаться дольше, становится видно. «Я» — это не кладовщик, а свет в комнате. Свет не владеет предметами, он позволяет им проявляться. И когда свет добрый, предметы стоят на своих местах. А когда свет грубый, все кажется кривым. Значит, заботиться о себе — это заботиться о качестве света. Он становится мягче от простых вещей, от сна, от теплоты, от честного разговорного «как ты?», от прогулки без телефона, от книжной страницы, где шрифт как дыхание. От этих вещей тайна не исчезает, но перестает давить. Мы не для того у огня, чтобы давить на тайну. Есть и другой тонкий урок. Мы любим идею жить осознанно, но часто понимаем ее как беспрерывный контроль. Это усталость. Осознанность — не прожектор в глаза, а дружелюбный фонарик в ладони. Он легко гаснет, когда не нужен, и легко загорается на повороте. Пусть наш фонарик учится двум движениям — включаться на «здесь и сейчас» и выключаться, когда достаточно. Иногда достаточно — это высшая мудрость. Уметь остановить внутреннего контролера и отдать сцену доверия — это тоже искусство сознания. Поговорим немного о языке и тишине. Слова — инструмент, который сознание оттачивало веками. Но у любого инструмента есть предел точности. Есть переживания, которые лучше переносят молчание. Оно — как воздух вокруг свечи. Без него пламя рвется и гаснет. И наоборот, есть переживания, которым нужна форма. Иначе они закисают. Находить меру — значит быть добрым к себе. Где-то рассказывать, где-то просто сидеть рядом с самим собой и слушать. Наш сегодняшний разговор как раз об этой мере. А теперь о внимании, как о дыхании. Днем оно чаще становится ротовым, шумным, частым, прерывистым. Смена задач, потоки новостей, быстрые решения. Ночью внимание становится носовым, глубоким, теплым, длинным. Если уметь переводить внимание с дневного дыхания на ночное, мы меньше устаем. Для этого есть простой мост. 3 медленных вдоха, взгляд на одну тень, ощущение веса тела. Выдох длиннее, чем вдох. На такой ритм сознание отвечает благодарно, оно словно шепчет: «Наконец-то!» Сделаем маленькую практику. 7 тихих ступенек. 1. Вдох, почувствовать прохладу на крыльях носа. 2. Выдох, почувствовать тепло на верхней губе. 3. Увидеть 3 вещи: пламя, край пледа, тень от чашки. 4. Услышать 2 звука: треск, дыхание. 5. Назвать одно ощущение: тяжесть ног или тепло ладоней. 6. Шепотом сказать: «Я здесь». 7.
чуть улыбнуться. Эти ступеньки можно проходить всегда. В метро, на кухне, в лесу. Тайна от них не раскроется, но перестанет казаться чужой. Теперь о памяти как о саде. Мы часто думаем, что память — склад фактов, но она сад, где что-то прорастает, что-то усыхает, что-то просит пересадки. Сознание — садовник. Где полить, где подрезать, где дать покою. Полить — это повторить доброе. Благодарность — маленькое «мне было хорошо». Подрезать — это признать. Вот этот сюжет уже не мой, пора отпустить. Дать покой — это не трогать то, что болит, пока не появится тепло. Мы редко позволяем памяти быть живой, отсюда ощущение мертвых выставок внутри. Давайте периодически освежать свой сад, пересаживать воспоминания из темноты в мягкий свет, благодарить прошлое за то, чему оно научило, даже если учило тяжело. Так тайна сознания перестает быть архивом, становится огородом. Сны — ночные садовники. Они иногда перетасовывают дорожки, перемещают фонари, неожиданно выводят на поверхность то, что мы днем не решались увидеть. Хорошо перед сном давать им мягкую задачу. Пожалуйста, почини то, что просит. И не требовать отчета утром. Доверие — язык, который сознание понимает лучше приказов. Поговорим и о боли — физической, эмоциональной, умственной. Боль — это громкий гость, он занимает всю сцену. Но даже с ним у сознания есть выбор — быть заложником или быть свидетелем. Свидетель не отрицает, не героизирует, он остается рядом. Быть свидетелем помогает язык ощущений, а не историй. Не почему со мной это случилось, а горячо в щеке, тянет в виске, режет в спине, колет под ребрами. Когда боль становится картой ощущений, она перестает быть вселенской и становится управляемой. Ей можно дышать, ее можно обогреть, ей можно предложить другую позу. Иногда этого достаточно, чтобы прожектор сознания снова увидел, кроме боли, еще и комнату, и лицо, и теплое слово. Свобода, пусть еще на одно мгновение. Мы часто ищем ее в исключительности, а она кроется в повторяемости. Там, где привычка, там и свобода, потому что именно привычки мы можем перестраивать. Одна маленькая новая привычка — это как новый тоннель для воды. По нему начинает течь целая река решений. Привычка замечать, привычка останавливаться, привычка возвращать прожектор к доброму. Пусть сегодня родится одна крошечная. Перед тем, как ответить, вдохнуть и назвать вслух, что сейчас на сцене. Усталость, спешка, радость, желание помочь. Называние дает свободу выбора. Сознание — не только сцена и прожектор. Это еще и мостик капитана, где кто-то смотрит вдаль и говорит «туда». Иногда этот голос очень тихий, и его заглушает оркестр тревог. Уменьшать оркестр — наша работа. Сократить ленты, где шум, выбрать один источник света, а не 10. Вести с собой дневник коротких строк. Чаще выходить к окну, оставлять вечера без новостей. Возвращаться туда, где слышно себя, к огню, к лесу, к воде, к голосам, которые не требуют быть кем-то, кроме как собой. Это простая инженерия доброты. А теперь переход к благодарности как к технике. Благодарность — не вежливость, а инструмент настройки. Сказать спасибо телу, и дыхание выравнивается. Сказать спасибо дому, и стены становятся теплее. Сказать спасибо тем, кто поддержал когда-либо, и мостики крепнут. По этим мостикам сознание легче переносит себя сквозь непростые дни. В финале вечера хорошо сделать короткий список 3 спасибо сегодняшнему дню. Даже если он был сложным, особенно если был сложным, мы почти там, где ночь готовит для нас тишайший отлив. Но давайте завершим несколькими нежными вешками, чтобы не потеряться до следующей встречи. Когда шумно, сосчитать до 7 и назвать одно ощущение в теле.
Когда пусто, назвать одну вещь по имени и подержать ее взглядом 20 секунд. Когда страшно, вернуться к маленькому ясно. Что сейчас правда? Воздух, тепло чашки, стенка комнаты, пламя. Когда радостно, задержаться еще на вдох, чтобы радость успела стать памятью. Когда устаете, потушить лишние лампы внимания и оставить одну, человеческую. И наш общий теплый рефрен. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя 3 вдоха. Шепотом произнесите: «Дом, тепло, свой путь». Вспомните одно имя, которому сейчас нужен свет, и мысленно пошлите туда теплую волну. Поблагодарите себя за этот час внимательного присутствия. Это и есть маленькая победа над рассеянностью мира. Дорогие мои, если этот разговор сделал ночь добрее хотя бы на полтона, если прожектор внимания стал мягче, а сцена шире, давайте поддержим дом у камина простым, важным жестом. Подпишитесь на канал, поставьте колокольчик, поделитесь этим огнем с кем-то, кто сейчас в тумане. Так мы не потеряем друг друга в суете. Так у нас всегда будет свет в окне и место, куда вернуться. Спокойной ночи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь.